свет, уйти из этой тьмы. Может быть, они скажут, надо помолиться, да? Правильно? Дальше они скажут, надо над собой волю. То есть Просить прощения. просить прощения, если ты, да, например, допустим, кого-то обидел, да, ну это вот я, вот, именно если к этой теме, да, вот это вот такое домашнее задание, оно очень важно, и тогда оно будет действенным, тогда оно будет помогать изменить жизнь ребенка. А прежде всего надо еще подумать, а как вот ты в себе это, если у тебя эта тьма, и что ты вообще можешь сделать для того, чтобы удалиться из этой тьмы? Делал ли ты это? Да? И ты можешь об этом рассказать, прежде чем ты будешь задавать домашнее задание детям, ты можешь об этом рассказать детям, чтобы им было проще, да? Чтобы им помочь. Помните, что домашнее задание, когда вы задаете его, оно должно быть, во-первых, реально выполнимым, сложного ни в коем случае нельзя задавать. Если вы зададите сложное задание, они просто его не выполнят. Надо задать такое интересное, в соответствии с возрастом, обязательно в соответствии с возрастом, и обязательно легко выполнимое. Вот это, ну и в то же время, чтобы оно помогало размышлять и изменять свою жизнь. Вот к этому надо очень серьезно тоже подойти. Вот посмотрите, в книге, мне очень понравился пример из учебника, книга Ездры 7.10. Смотрите, там написано, это пример как раз домашнего задания, потому что Ездра расположил сердце свое к тому, чтобы изучать закон Господень, исполнять его и учить в Израиле закону и правде. То есть, посмотрите, такое поэтапное действие. Прежде всего, расположил свое сердце к тому, чтобы изучить, да? Значит, надо в слово углубиться, посмотреть, что есть тьма, что есть грех, да? Потом, значит, после этого изучить этот закон, после этого исполнить его, то есть постараться что-то сделать, чтобы этого не делать. И только после этого учил закону и правде. Это касается нас с вами, служителей. Надо посмотреть в себя, надо расположить свое сердце, посмотреть в закон, исполнить его, и после этого приходить и детей учить. Вот это очень важно, через себя пронести. Сначала через себя. Это самое главное. Если мы с вами не будем применять истину сами на практике, то жизнь наша не изменится, а значит не изменится жизнь ребенка. Это духовный закон, я уже вам сказала. Ну и последнее из подготовки – это напиши план урока. Ну вот, знаете, план урока, он составляется на основе структуры. И вот такая структура, обратите внимание, пожалуйста, она такая очень известная структура библейского урока. И вот посмотрите, сколько тут этапов. Любой урок начинается с приветствия. Нельзя никак без приветствия обойтись. Надо поздороваться с детьми, надо так поздороваться, чтобы как-то настроить их позитивно на урок. Надо обязательно индивидуально, может быть, обратить внимание на каждого, обратить, кто как выглядит, может быть, кто-то что-то такое, вот в чем-то особенность какая-то сегодня ребенка, чтобы настроить вообще так очень положительно на общение с детьми. Дальше обратите внимание, видите, молитва и песня. Вот мы сегодня, я недаром начала, да, чтобы показать, что хорошо бы каждый урок начинать с песни. Но бывает прославление очень сильное во время служения, поэтому можно перескочить через песню, если это после служения идет сразу урок. Да? Вот как я утром начинала в прошлом году уроки, то мы всегда начинали с песни. И здесь только вы можете для себя решить, сначала будет молитва, потом песня, или песня, или молитва. Это уже по духу, как вам там Дух Святой подскажет. Да? Но хорошо бы эта песня была бы связана с темой урока, конечно, тоже. Вот. Затем, посмотрите, идет, да, по поводу молитвы хочется сразу сказать. Понимаете, молитва может сам наставник совершать, да, но по ходу взросления, когда мы детей учим молиться может и ребенок. У меня на уроке молится один какой-то человек, кто хочет, или кто там по очереди, или кто там по-разному. Но если он начинает урок с молитвы, то он и заканчивает с молитвой.
Но если ребенок не хочет, никогда ни в коем случае его заставлять нельзя. И, ну, вот таким может быть начало, и такой может быть молитва. Вот. То есть молитва, она должна просто благословить урок, чтобы все внимательно были погружены в тему, чтобы ничего не мешало, чтобы Дух Святой присутствовал, чтобы все было готово. Далее повторение изученного. Вот здесь посмотрите, повторение не должно быть большим. Да? Самое главное, если вы задали применение истины, просто спросите: ребята, кто может сейчас сказать, кто выполнил домашнее задание, кто применил эту истину, у кого получилось. Вот. Или золотой стих, если это поменьше детки, да, просто спросить золотой стих. Можно какой-то вот один вопрос, не надо много на это тратить времени. Даже если один ответит, другие про себя все равно внутри там, они проговорят, там внутри будет диалог с самим собой. А можно создавать задания, чтобы они дома учили золотые стихи? Да, конечно, мы всегда задаем. Хотя мы на уроке учим золотой стих, но повторять его дома надо. И как повторение спросить золотой стих, конечно. Предыдущего урока. Да? Конечно, предыдущего урока золотой стих. Вот. Итак, вот, повторение мы прошли. А дальше уже идет костер урока, о котором сейчас мы будем говорить. Костер урока закончилось, то есть мы изучили новую тему. И посмотрите, опять молитва. В чем особенность этой заключительной молитвы? То, что она идет по истине. Понимаете? В соответствии с истиной. То есть мы говорим: ребята, вот мы сейчас давайте помолимся. О чем мы будем молиться сейчас? Вот о чем я предложу молиться, ребята? О новой теме. Да, мы благодарим Господа, да, что Он является нашим светом, что Он открывает нам нашу тьму, наши грехи, помогает нам познать их, увидеть, признать наши ошибки. Он помогает, Он в слове показывает, как уйти из этих ошибок. Видите? И помогает нам это делать в жизни. Давайте мы... Остановиться? Нет. Давайте мы об этом помолимся. И вот этот ребенок, который, он же слышит, он будет молиться. У меня вот все время получается. Дети молятся. Конечно, у каждого по-разному, кто покороче, кто подлиннее, но классно по истине у них получается молиться. То есть, и вы сразу же увидите сами, получился у вас, достигла сердца вот эта тема, которую вы говорите, или нет, потому как они молятся. Но им надо объяснять, как молиться, что говорить, о чем молиться. Обязательно надо детям помогать, рассказывать. Если вы чувствуете, что никто не может, вот сегодня присутствуют такие, кто никто не может помолиться, молитесь сами тогда, пожалуйста, но молитесь обязательно по истине. Ну и потом, конечно, надо благословить там следующую неделю, помолиться за исцеление. Это уже кто как хочет. Надо спросить: ребята, за что помолиться? У вас есть какие-то проблемы? Давайте вместе помолимся. Но прежде всего по истине. Вот. Ну и дальше уже по поводу песни, это уже как на душу ляжет, как по духу. Можно исполнить, можно нет. Можно просто попрощаться. И, конечно, попрощаться тоже нужно обязательно, поблагодарить за урок. Некоторые какие-то подарочки готовят, некоторые там угощения какие-то служители. Но вот, во всяком случае, попрощаться тоже достойно. Вот это структура урока. Теперь давайте перейдем к самому костру урока. Как построить Леночка, выключи, пожалуйста, микрофончик. И для этого я вам приготовила такие вот листочки. Передайте там, ладно? Вот как, ну, как я, например, составляю план урока. Вот именно таким образом. Я вот пишу каждый раз, вот продолжаю вот эти все пункты, видите, все этапы. Обратите внимание, пожалуйста. Итак, мы, видите, посмотрите, определили истину, определили цель, определили рассказ библейский, определили золотой стих. Дальше мы помолились, настроились, да, и у нас, посмотрите, какой этап. Всего 5 этапов. Посмотрите, видите, он состоит из 5 этапов. Это заинтересованность, знакомство с библейской историей, ее разбор как закрепление, ее разбор как применение и золотой стих. Вот давайте каждый этап сейчас просмотрим. Итак, первый этап – это заинтересованность. По-другому ее еще называют мотивация. Главная цель, посмотрите, погрузить ребенка в изучаемую тему. То есть его надо заинтересовать вот этой темой. Надо помочь
может быть, поразмышлять над уже теми знаниями, которые у них есть по этой теме. Надо начать с того, что у них есть, что они вообще знают по этой теме. Понятно, что здесь можно применять разные методы. Ну вот, например, представляете, вот они сказали, Иисус свет мира. Что я могу у них, вот как я могу активизировать их знания? Ну как вы думаете? Ну там вспомните, как он еще себя называл. Чтобы Ага. от предыдущих подвести к Да, этой теме. можно. А как он еще себя называл? Так, еще. Можно еще что? Можно разобрать слово из названия темы? Ну, если здесь простое, да? Что такое свет? Да? Вообще, что такое свет? Можно разобрать? Можно разобрать, да? Можно что? Поиграть как-то. Если это маленькие, как поиграть? Как понять, что такое свет, что такое тьма? Ну, завязали глаза, жмурки поиграть, если маленькие. Да? Там еще какой-то, да. Что еще можно? Может быть, не знаю, проиллюстрировать, можно показать человека слепого, хотя это очень сложно. Можно спросить, вы видели когда-нибудь слепого человека, да? Можно так спросить? Вот как он отличается от других обыкновенных людей, извините. Да? Татьяна Федоровна рассказывала пример шкаф. Запирались и потом Да. выходили. Можно рассказать какой-то пример из своей жизни наставнику. Можно вообще какую-то жизненную ситуацию рассказать детям. Но посмотрите, не должно быть много. Это, посмотрите, 2-3 минуты. Немного совсем. То есть то, что они знают. Дети ведь много знают, и у них опыт есть, поэтому просто мы к опыту обращаемся. Можно построить мост к новой теме, вот как Любовь Николаевна сказала, да? Потому что надо помнить, что вот эта заинтересованность – это дверь, а библейский рассказ – это комната. И поэтому мотивация, то есть через дверь мы входим в комнату, то есть через заинтересованность мы входим в библейский рассказ. Нам надо приготовить их к библейскому рассказу. И в то же время так заинтересовать, чтобы ему стало интересно. О чем это мы дальше будем говорить? Вот. Дальше поехали второй этап. Любовь Николаевна, вы говорите мне время, ладно? У меня есть время еще? Вот. Второй этап, дальше мы поговорили с ними об этом, ввели в тему, погрузили их в эту тему, посмотрели, что они знают, там поиграли и повторили. И начинаем уже знакомство с библейской историей, с самой библейской историей. Здесь очень важно, чтобы обязательно дети работали с Библией. И вы знаете, советуют специалисты, что надо, чтобы была Библия не такая с иллюстрациями, а самая вот самая обыкновенная. Вот она наша, такая, да, с Натальей перевод. Обыкновенная Библия текстовая. И чтобы эта Библия всегда была перед глазами, чтобы Библия была в руках служителя, наставника. И чтобы они всегда могли, они умели с ней работать. Вот потому, как у меня дети ищут вот эту библейскую историю, я говорю, Иоанна, 9 глава, с 1 по 35 стих. Начинают искать. Я не буду сейчас говорить, но кто-то быстро очень находит. И я знаю, да, этот ребенок читает Библию каждый день. Или в семье читает Библию. А кто-то трудно очень находит. Я говорю, помогите, пожалуйста, найти. Вот. Кто-то открыл, можно открывать в мессенджере, да? То есть, ну, как бы в телефоне. Кто-то быстро открывает, а кто-то даже в телефоне не может найти. Понимаете? Такое тоже бывает. И сразу видно, как ребенок вообще работает. Поэтому только это единственный вот этот урок, когда мы можем учить работать с Библией, помогать. Это Новый Завет, это Ветхий Завет, это сюда, это вот после этого Евангелия. Понимаете, подсказывать им, чтобы это было быстрее. Итак, как мы можем познакомить детей с этой библейской историей? Как? Какими способами? Как можно познакомить? Какими способами? Ну, с какими способами мы знакомимся? Показать слайды. Маленькие не умеют читать, им что? Рассказать. Да. Тамара Филипповна рассказывает, Показывает. да? Показывает какую-то Иллюстрацию. иллюстрацию, или какой-то мультфильм, или видео какой-то, Фрагмент. сюжетик какой-то, да? Так, еще что? Если это взрослые, как мы можем? Ну, вот мои. Драматизацию сделать. Да, я говорю, вот я сейчас вам прочитаю, или вот нате вам, читайте, и быстренько изобразите это. Мы очень часто читаем просто по очереди, просто по цепочке.
Вот так. По 2 стиха или по 1 стиху, смотря сколько человек присутствует. Иногда можно по ролям почитать, если там много героев. Вот, ну и других методов, там Стелла, я думаю, вам расскажет. Фланель игра. Да, вот можно. И фланель, граф, это уже дальше. Итак, вот вы эту историю с ними прочитали там, или узнали, или познакомились с ней, да? Что далее? Очень важно здесь работать со словами. Потому что могут быть какие-то незнакомые слова. Вот, например, в моей истории там написано: Иисус сделал брение и помазал глаза. Что такое брение? Ребята, вы знаете? Может быть, кто-то и знает, а может быть, не знает, что это грязь просто. Да? Вот надо поработать, посмотреть, какие там словарные слова заранее, когда вы будете готовиться. И когда вы будете читать, вот можно словарную работу проводить надо обязательно. Вот. Теперь помните, что для одних детей, чтобы это слово узнать, надо что? Услышать. Для других надо написать. Да? А для третьих надо и то, и другое, может быть, повторить. Например, особенно когда имена сложные, Закхей там, или там, я не знаю, Иерихон там сложный, хором повторить. Или в карту где-то крупно поставить, написать, повторить. То есть вот такие слова обязательно произнести надо. Вот. Ну и во всяком случае, если надо какие-то действия сделать, там, пощупать, там, или еще тактильные дети, тоже может быть, да, как там ощущить там, темноту, там, свет и так далее, слепоту и так далее. Вот. И дальше обязательно нужно сделать, посмотрите на связь с повседневной жизнью. Вот этот акцент надо сделать. Что это такое? Вы понимаете, мы же должны помнить о главной цели урока, что он должен знать, что он должен понимать или уметь и делать. И поэтому вы посмотрите, ну для примера, о насыщении 5000 человек, когда Иисус насытил, да, вот работая над этим текстом, посмотрите, мы что увидели? Что мальчик поделился своей пищей с Иисусом, да, он ему отдал пищу, допустим, да, вот. И мы, что нам для нас самая главная цель, какая? Уметь делиться, да, правильно? Научить их делиться. Мы хотим, чтобы ребенок знал, как важно делиться, да? Дальше, чтобы он умел делиться, так? И чтобы он не просто умел делиться, а чтобы он еще и делился. То есть, чтобы он это делал. Потому что некоторые знают, что надо делиться, умеют делиться, но они не хотят делиться. Поэтому вот этот акцент надо показать обязательно, да? И поэтому вот здесь вот этот свет миру, да, что мы здесь как раз, какой мы здесь акцент сделаем на связь вот с повседневной жизнью. Что? Ребят, ну вот, что важно здесь? Применить. Что? Если человек слепой от рождения физически, то он еще может быть и слепой духовно, то есть в грехе жить, да? И что это плохо? И что Иисус хочет, чтобы мы избавлялись от греха. А чтобы избавиться от него, что нам надо делать? Нам надо смотреть, идти за ним. Что он говорит? Как жить без греха? Надо и стараться преодолеть этот грех, преодолеть это искушение. Что для этого надо делать? Надо обращаться, надо молиться, надо читать Слово. Надо над собой усилия производить. Да? Это сложно, конечно, но это надо рассказывать детям, а что делать. Да? И только тогда он свет твой, смотри на него, как он делал. Да? Он вот так делал, он жил без греха. А он человеком был, значит и мы можем так же. Но если только с ним. Без него трудно, а с ним нет. И вот таким образом мы показываем связь вот с этой повседневной жизнью. Вы можете, и у вас тогда жизнь будет измениться. И вы не будете иметь там трудности какие-то в жизни, да, и у вас будет строиться отношения с людьми лучше и так далее, да, и вы будете стремиться, ну как сказать, быть настоящим христианином, вы будете поступать так, как хочет вот видеть Иисус вас, по образу его будете, ну и так далее. Я вот сейчас вам только для примера, да, так говорю. Хотя я еще пока до конца не продумала, что я им скажу, но я обязательно продумаю, что я им скажу, как я свяжусь с повседневной жизнью. И посмотрите, вот здесь очень важно, во время знакомства с библейской историей, чтобы примерно 50% времени
было на чтение или там на знакомство, а 50% времени на связь вот с этой повседневной жизнью, то есть на обсуждение. Вот. И по принципу определяется время, посмотрите, на каждый год жизни 1 минута, то есть для 5-летних детей вы читаете или рассказываете 2,5 минуты рассказ, а 2,5 его просто связываете с повседневной жизнью. Либо спрашиваете, либо общаетесь, либо объясняете. Понимаете, да, вот эту истину. Вот. А если ребенку 10 лет, то уже 5 минут вы работаете над знакомством, там, что вы или читаете, или вы там как-то вы разыгрываете, да. Вот. А 5 минут вы обсуждаете связь с повседневной жизнью. Вот это такой второй этап. Поехали в третий этап. Третий этап — надо разобрать эту библейскую историю. Вот вы познакомились, теперь надо ее разобрать. Что значит разобрать? Разобрать — это закрепить. То есть задать такие, то есть проверить, как они усвоили эту историю. То есть не только повторить, но и закрепить то, что они узнали. И для этого существуют такие фактические вопросы по этой истории. Где-то 5-7 вопросов надо задать, чтобы понять, что они усвоили, поняли, о чем эта история. Вот эти вопросы, помните, которые я вам там задавала, на которые вы сами должны ответить по этой истории. Что, где, когда, зачем делали, что это дает, какой там смысл, то есть кто, почему, когда, сколько, насколько. Вот это очень важно. То есть проверить, усвоили ли они факты, поняли ли они рассказ. И вот эти вопросы, они такого открытого типа, видите? Вот старайтесь не задавать вопросы закрытые, требующие ответа, там, да, нет. А именно открытого типа, для того, чтобы понять, что смысл рассказа до них дошел. Вот, ну, какие там уже накидала я вопросы, там, допустим, фактические. Как смог прозреть слепорожденный? Какими действиями исцелил Иисус? Мог ли кто-то другой так сделать? Ну, вот этот вопрос закрытый, кстати. Почему тогда? Что такое там благодать? Там про благодать говорится, про благодать. Вот так. Ну и, конечно, время работы, посмотрите, 3-5 минут. То есть этих вопросов не должны быть большими, такие длинными. 3-5 минут достаточно, иначе вам не хватит времени. Третий этап на этом завершается. И мы переходим на 4-й этап разбора библейской истории. Как применить? Посмотрите, какая цель этого этапа. Надо вот как раз побудить ребенка к тому, чтобы он все-таки попробовал сказать, как он будет эту истину применять в своей жизни. Вот как-то вот попробовать, придумать что-то такое. Вот это очень важный этап, потому что на этом этапе мы учим детей применять вот эту истину в их практической жизни. И поэтому здесь такие практические вопросы. Знаете, как в Иакова 1:22 сказано, будьте же исполнителями слова, а не только слышатели. Да? Вот это очень важно, что не только слушать, но чтобы они еще исполняли это слово. Ну какие, видите вопросы? Как бы ты поступил в аналогичной ситуации? Может быть, что бы ты сделал, если в твоей жизни бы такое случилось? Что хочет Иисус, чтобы ты сделал? Например, да, хороший вопрос, например, практический вот к нашей теме, вот, да, вот к этой теме «Славствие дня». А как вы думаете, ребята, что хочет Иисус, чтобы мы сделали? Вот кто-то из вас сделал. Арсений, как ты думаешь, что Иисус хочет, чтобы ты сделал? Арсений скажет, ну, наверное, хочет, чтобы я там прощал, да, когда меня обижают. Он все время жалуется, что его обижают, да, там, или еще что-то. Или, например, вот как по этой теме кто-то, как бы он ответил, хочет, чтобы я, там, допустим, да, избавился от какого-то греха, какой-то тьмы ушел, да. Вот. Практически, может быть, вот по этой теме, по моей такой вопрос. Если вот вы считаете, что там, тут можно спросить, как проявляется духовная слепота? Можно спросить такой вопрос, да? Как проявляется? Видели ли вы в жизни, как проявляется духовная слепота? Могут они сказать? Конечно, они могут сказать. Да мы кучу людей видели с грехами, правильно? А как вы думаете, кто виноват в этом? Вот такой вопрос практически можно
да? Кто виноват? Там же тоже вопрос был, да, что виноваты, наверное, родители, да? Раз он родился таким, кто виноват? Вот, потому что грех ослепил, да? Грех, темноту. Кто может исцелить от духовной слепоты? Такой вопрос. Тебя кто может исцелить? Каким образом? Вот. И так далее. Помнить надо, что очень важно, что цель дать ребенку возможность понять, как главную истину урока он применит в практике в своей, в разных ситуациях. В разных ситуациях. Вот это очень важно. Вот, поэтому практические вопросы очень часто еще называют ситуационные вопросы, потому что здесь мы как раз им предлагаем ситуации разные. Можно даже вообще предложить какую-то ситуацию для рассмотрения, если вы чувствуете, что они сами не могут, им сложно. Тогда просто, ребята, вот такая ситуация, как бы вы, если оказался ваш друг в этой ситуации, как бы ему посоветовали, мы сейчас вот после этого урока, или как бы Иисус ему посоветовал, да, или как бы вот слово посоветовало, или что мы можем сейчас в соответствии с тем, что мы узнали, посоветовать вам. Такое тоже можно предложить. Вот. Ну и далее домашнее задание, уже, как я вам сказала, на практическое применение библейские истины. Помните, что оно должно быть конкретное, чтобы изменилась их жизнь, и чтобы оно было в соответствии с возрастом, чтобы оно было выполнимо. И можно заинтересовать еще выполнением домашнего задания. Я не знаю, кто выполнит домашнее задание, того ждет сюрприз. Ну, может быть, я бывало такое делала, ничего, а иногда вообще не говорила ничего. Кто выполнил, пришел, допустим, а я что-то приготовила, и это было очень приятно. Да? Хотя насчет домашнего задания это проблема сложная сейчас с выполнением, но вот я это понимаю. Я вот теперь поняла свою ошибку, я это понимаю, связано с тем, что я не то домашнее задание даю. Все-таки это моя ошибка, здесь надо мне изменять уже свое отношение к постановке домашнего задания. Я должна такое дать задание, чтобы они хотели его выполнить, и чтобы они его сделали. Чтобы оно было реально выполнимо, чтобы оно интересно было, чтобы оно какое-то вот, и напоминать там, в чате, там где-то об этом. И я уже поняла, что писать не любят они, когда ты даешь письменные домашние задания. Значит, каким-то образом что-то надо такое. Творческое. Да, Лена, да. Да. Поделка бесполезна. Ну, не поделка, может быть, какое-то творческое, я не знаю, что-то вот когда я задавала такое задание, там, допустим, посчитайте за неделю, сколько раз вы сказали ласковых слов своей маме. Сказал и отошел. Значит, 10. ставьте, там можно ждать задание такое, да, ставьте, отмечаем. Ничего, приходили, рассказывали. Оно уже интересно, понимаете, оно практическое, это очень важно. Маша уборку делала, Наташа, потому что мы Ну, время вот не тоже воровать. часто такие вот вопросы домашние, потому что письменно вписать это все бесполезно. Мы частенько вот тоже сейчас заповеди проходим, а очень легко по заповедям следить за собой. Да. Так, ну и последний этап – это разбор золотого стиха. Ну, это очень известный этап, мы очень много об этом говорили. И здесь очень важно таких 6 аспектов для того, чтобы золотой стих запомнился, понят был. Прежде всего надо написать, чтобы он был перед глазами. Либо это на доске, либо это, может быть, вы раздадите какие-то листочки, но он должен быть перед глазами. Да? А если просто в слове, например, мы берем Прочитать, в слове, обязательно, чаще прочитать, всего. указывая адрес. Ну вот еще раз повторяю, что такое моторика? Моторная память существует у ребенка. Мы Есть его в такая тетрадку моторная память. записываем. Да, когда они записывают, они тоже запоминают. Можно попросить там по очереди на доске. Разные способы существуют, да, но вот советую обязательно написать, чтобы он был написан, чтобы он руками прописывался, прочитывался с указанием адреса. Обязательно объяснить все непонятные слова, потому что в золотом стихе могут быть непонятные слова. Ну, например, «Веруйте в свет, да будете сынами света». Сложно, да? Но для старших можно с ними поговорить. Что такое сын света?
Кто такой сын света? Как вот сын Как света? они понимают? Дочь Что такое света. сын света? Что ты у тебя? Вот этот свет, и ты его сын? Это образное выражение, правильно? И поэтому что означает, какой смысл несет это выражение? Сын света. Это чей сын? Сын Бога, да? Это ученик Иисуса. Это человек, который идет за Иисусом, живет с Иисусом, потому что Иисус это свет, который старается стремиться к праведности, старается избегать греха, да, который преодолевает это. Вот сын света. Веруйте в свет. Если Иисус свет, веруйте в свет. В кого?